Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина и новости спасения. Сбитому, изувеченному Мише, так его назвали в Якутске, требовалась срочная помощь. Поэтому после посещения клиники в Якутске мы на утро вывезли парня срочно вместо другой собачули. Собака куратора Веры 3 месяца ждала этого рейса, чтобы вылететь, но уступила место для Мишки. Там в Якутске был наложен гипс. Не надо было этого делать. В итоге у Миши прекратилось мочеиспускание. Что-то было зажато. Кроме того, под гипсом начался небольшой некроз. Но он только начался, поэтому вовремя мы вывезли мальчишку. Это у него получается это, да? Гипс? Гипс. Ага. Ну, собака явно в переноску шестерку большая. Вау. Кошмар какой. Собака крупная, в переноску шестерку. Миша, Миша. Мишка, ты без успокоения спокойный, да? Миша, красавец. Вообще спокойная собака. Эй, собачка, посмотри сюда. Красавчик. Красавчик. Писать хочет и не может. Загипсовали. Вот, письку не может пописать. Да. Вон, смотри. Гипсом заделали письку и не может пописать. Охреневаю, блядь. Немножко что-то там капает и все. Не можешь пописать, да? Он бедный не может успокоиться, он все пытается что-то. И не может. Даже здесь уже хочет писать. Но все перекрыто. Сейчас тебе срежут, все будет нормально. Иди сюда. Иди сюда. Тихо, иди сюда, иди сюда. Сейчас нас выгонят отсюда. Успокойся, все. Перелома нету, да? Пока нет. Сейчас мы еще посмотрим один момент. И область таза. Оп. Что-то не могу увидеть. Все, молодец. А язык почему вот такой? Такого цвета? Пигментация просто. Пигментация. И на спинку. Какая хорошая собака. Молодец, молодец.
Ну, давай, сейчас прямо тоже сфоткаю. И сейчас наш спасеныш в клинике. Гипс, конечно, сняли однозначно, иначе закончилось бы все это печально. Идет лечение и наблюдение за состоянием, за некротическими очагами. Миша оказался чудесным парнем, терпеливый и человеколюбивый. Чтобы Мишу вылечить, вернуть к нормальной жизни, нужна ваша помощь, друзья. Опять и снова. Пожалуйста, помогите, помогайте оплатить клинику, помогите восстановить его здоровье. Друзья, я благодарю всех, кто помог оплатить доставку семьи из Черкесска. Мамка и ее дети благополучно доехали до Москвы. Огромное спасибо Галине, хозяйке передержки. Никто не хотел взять щенков и их мамку. Никто. Или брали, но очень далеко от Москвы, километров за 600 на передержку. Это нереально. Галина освободила и приготовила уголок для семьи, освободила от опилок, от сена. Несмотря на проблемы со здоровьем, взяла наших бездомышей. Но их надо пристраивать. Ребятки! Эй! 3 щеночка. Мамку вы закрыли. Сейчас я вам водички дам. Сейчас. Мамке разрешите тоже водички попить. Собака, эй, собака, собака приехала, сейчас щенков заберем тоже, эй, моя собака, хорошая собака, сейчас щенков тоже заберем, попитила собака моя, иди сюда, моя собака. Держи. Малышок приехал. Ничего не. Малышочек. Потом еще один малышочек. А мамка. Ой, а мамка съела. Такая. Ой, какие. Такого же размера. Ой, какие прикольные. Ты куда какать пришел? Какать мы будем там, где кушаем. Ну-ка, давай-ка какать туда. Давай. Там опилочки. Какать туда. Здесь мы будем спать. Вот. Сено им приготовить. Такая у них будет тепло, хорошо. Там они кушают. Вот они. Мамка, детишки. Все кушают. Так. Ты такая красавица, ты такая хорошая, и не убегает. Да. Вот они красавцы. Кушают. Ну, кушайте, моя хорошая. Сейчас водички принесу. Кушайте. Друзья, вы видите, как растет количество спасенных собачуль.
Я боюсь подсчитывать, сколько уже хвостиков на попечении. Уже примерно 240-250. Почти всех спасали в авральном режиме, не раздумывая. Или срочно забираем, или они погибнут. И я вновь кричу, умоляю вас о помощи, о милосердии.